Сухой кашель. Как его остановить? Во-первых, посетить врача, естественно, педиатра или терапевта. Но если вы дома вечером, когда все закрыто, попробуйте помочь себе таким образом. Пьем теплую воду мелкими глотками. Либо рассасываем леденцы, да, чтобы смягчить горло, постилки для рассасывания. Это все подойдет. Также существуют препараты противокашлевые. К ним можно прибегнуть, но на следующий день обязательно посетите врача и выявите причину.